Давным-давно окончен бой, руками всех друзей. Положен парень в шар земной, как будто мавзолей. А шапку я завжди здиму перед могилкой неведомой. Пролетели дни, как полустанки. Где он? Черный, 41-й год. Кони, атакующие танки. Над Москвой горящий небосвод. Пусть мирных дней отсчет ведет отчизна. Людьми пусть правит только мир и доброта. Пусть будет день победы над фашизмом. Победой мира на планете навсегда. Войну мы помним понаслышке. Салют победы яркой вспышкой. Грядущий путь нам озарил. Который раз сыходил снег, домов вернулися суседи. Я к кожному насустрач бег и чу короткое «Приедет». Спокойного счастья, ни зыша, ни кома. Наво, что грымота маланка без грома. Наво, что ручая без пякушая смаги. Холодная увага, невартая уваги. Я очень часто встречаюсь с ветеранами и общаясь с ними, я чувствую ту боль, чувствую это переживание и разделяю с ними нашу победу в этой Великой Отечественной войне. Ты помнишь, Алеша, дороги Смоленщины, как шли бесконечные злые дожди, как кринки несли нам усталые женщины, прижав, как детей от дождя их груди.